Наряду с ракетными системами залпового огня «Хаймарс» Эстония закупит у США и ракеты большой дальности «Атакамс», которые могут поражать цели на расстоянии до 300 километров, говорится в сообщении эстонского государственного радио. В этой связи совершенно очевидно следующее. Первое. Любое оружие покупают для того, чтобы при необходимости его использовать. И в данном случае очевидно, что для нападения, поскольку в самой Эстонии даже министр обороны не верит, что Россия на них нападет. Вопрос. Будет ли Эстония следующей в списке Путина? Ответ. Если Эстония будет следующей, то НАТО и Евросоюз будут следующими. Я считаю и надеюсь, что у Путина нет ни возможности, ни желания нападать на НАТО и Европейский Союз. Между тем, в случае любой попытки применения Эстонией дальнобойного ракетного оружия против России, эта страна-маломерка будет уничтожена ответным российским ударом в считанные минуты. Второе. В Эстонии не могут не понимать, какие фатальные последствия их ждут в случае попытки применения такого оружия. Следовательно, они готовы совершить национальное самоубийство. Третье. Национальное самоубийство в масштабе страны ни при каких условиях не может быть рациональной целью государственной политики. Четвертое. Из чего следует, что это является рациональной целью не для самой Эстонии, но для тех внешних сил, которые сами в итоге уничтожения Эстонии не пострадают. Пятое. Как известно, Эстония является одним из самых верных и безропотных вассалов правящих кругов Запада, беспрекословно выполняющих все его указания. Шестое. Соответственно, именно и только Запад может быть заинтересован в поставке такого самоубийственного оружия Эстонии с перспективой его реального применения. Без прямой заинтересованности Запада Эстония такое оружие никогда бы не получила. Седьмое. Передача такого мощного и дальнобойного вооружения, как баллистические ракеты «Атакамс», равнозначно готовности Запада пожертвовать этой страной в случае крупномасштабной войны с Россией. Восьмое. Ровно то же самое касается и других соседних с Российской Федерацией государств так называемого санитарного кордона, которые также могут быть вооружены тяжелым ракетным оружием с аналогичными целями. Девятое. Основная цель такой стратегии Большого Запада заключается в провоцировании крупной восточноевропейской войны с целью задействования всех ресурсов своего местного вассалитета и с сохранением самого западного ядра на сравнительно безопасной дистанции от этого военного очага, с тем, чтобы воспользоваться его результатами и поделить послевоенный мир в свою пользу. В угожденье Богу Злата край на край встает войной, и людская кровь рекой по клинку течет Булата. Люди гибнут за мета, люди гибнут за мета.